Ну, короче, Макс снял коробку. Что там, болт, говоришь, да? Да. Это крепление выжимного подшипника, который держит трубки. Верхний. Да, и актуатор. А тот он тоже, смотри, открученный. Не закрученный, Вон он. да. Он болтается. Этот вообще вот здесь вот по колоколу. Вон он, болтается. Короче, болтался. ну по сцеплению вроде оно нечестное еще, да? Ну так-то все равно шумновато. А его как будто бы получается, что его меняли. Это получается, что оно контрактное стоит, потому что, ну, зачем лазили-то в коробку? Ну, либо для Скорее этого... всего, вот это, ага, все заменили. Это заменено все, да. Вместе целиком. Значит, Скорее всего, она еще утопленница была, нахуй, что ли. Потому что маховик весь ржавый. Ну-ка, посвети а туда. это нихуя не ржавый. Да, посвети-ка туда. Ну да. Маховичок такой себе, ржавенький. Ну, не факт, что, конечно, утопленник был. Ну, как-то похоже на что-то. да. Ага. Непонятно, короче. В общем, история интересная. Все попереломано, фишки попереломаны. На бачке актуаторов тоже фишки сломаны здесь есть. Где они тут у нас? А вот они. Вот фишка. Вот это все сломано. Вот так. Здесь крепление тоже обломано. Не знали, видать, как их снять. Все переломали. Старые как бы. Стабилизатор линок тоже не прикручен. Старые мастера, которые до нас делали. Ну так, в общем-то. Попробуем что-нибудь сделать сейчас с этим. Ну, в бачках, актуаторах. Там нормальная вроде смазка. Смазка. Тормозуха. Тормозуха минимум, да. Видно, что свежая. Ну, такая нормальная. Мы свою все равно зальем. Ну, в общем, вот такой вот шатлик у нас обслуживается. Думаю, что мы его сделаем. Здесь также будет регулировка клапанов. И заменим жидкость в АБС блоке. Тоже поменяем. Все это будет у нас. Ну все, ребята, смотрите дальше контент. Нагревался уже. Ага. Ну он уже сухой конкретно. Ну давай посмотрим, что там. Вскроем. О, шарик вывалился. Один. Сепаратор треснутый, значит. Да вроде бы нет. Да. Вон, видишь? Пиздец. Треснутый. Под замену подшипника. Этот треснутый. Ага. Подшипник под замену. Там что у нас интересно? Холостой ход лишь бы был живой. Ну, холостой ход вроде целый, да? На первый взгляд. Да, целый. Люфт есть, да? Ну, немного. Ну нормально. Вот этот надо менять, подшипник будет по-любому. ну вот этот поменяем. Что хоть у нас он есть. По-моему, есть. Этих у нас хватает. Можно тайванца поставить. Тайвань. Зачем там у нас, по-моему, оригинал должен быть? Оригинал есть, да? Немножко. Нормально. Второй сепаратор тоже сломанный. На вот этой муфте получается. Вот он. Вот он разъединяется. Вот он. Шарик вылетел с этого момента. Ну, два вылетало. Видите? Короче, верхнюю муфту под замену. И вот этот получается под замену. Подшипник пострадал сильно, конечно. По идее, вообще бы его весь надо, да? Менять его надо, по идее. Вот этот более-менее холостой, да? Ну, тоже выработка. Ну, с трещиной. Ну, Выработка-то есть.
что делать будем, товарищ майор? Итак, первый тест прошли. В принципе, они все практически налили одинаково. Единственное, что третья меньше налила. Третья ровно 50, а здесь получается 50,5 везде на двух форсунках. Запускаем второй тест. Так, сейчас это сольем. Так. Большой раствор. Проверяем форсунки от аккорда CR6. Прошли второй тест. Вообще все одинаково налило. Все форсунки льют одинаково. Проходим третий тест. Тут что-то сильно она распыляет, вот эта форсунка. Это мало. Малая струя какая-то. Вот эти почти одинаково льют. Или кажется. Да нет, в принципе все одинаково льют. Ну вот. Тест на на герметичность. Вот эта форсунка уже свисает капелька. Вон она болтается. Здесь нормально, здесь чуть-чуть есть. Вот. Тоже немного есть. Поменьше будет. Вот это вот сейчас скоро упадет. Вот эти форсунки держатся. Здесь тоже капелька есть. Оп, упала. Это тоже скоро упадет. В общем-то, они все сифонят, конечно. Вот эти более-менее. Вот это вот более-менее. Вот эти вот сильно сифонят. Значит, вторая форсунка более-менее живая. А все остальные так себе. Форсунка вообще хер пойми как работает. Вон. Нигде такого нету. А тут он волнение аж. Она то ли узко бьет, то ли чё. Вот эти нормально бьют, а это он как. Эти с распылом, а у этой распыл вообще хер пойми какой. Короче, вообще она походу вообще тест не пройдет. Вот одну форсунку отсеял. Это форсунка, которая не держит давление. Сочится через нее, короче, топливо. В общем, форсунки что-то все какие-то, все разные, все по-разному работают. Неправильно. Китайская форсунка вообще. Эти все одинаково бьют, а это не доливает вообще жестко прям. Форсунка, вон, как текет. Проходит тест на герметичность, вообще не герметичная. Вон как она сыт, жестко прям. Короче, китайская форсунка вообще дерьмище полное. Здесь тоже вот эта вот форсуночка подтекает, первая. Вот. Ну, в общем, вот эти две более-менческие живые. Вот это мертвая и китайская мертвая. Так, заканчиваем мы хондочку нашу. Ну как заканчиваем, еще не заканчиваем. Заканчиваем делать выжимной механизм. Сейчас Макс заливает масло. В общем, что было сделано? Поменяли мы здесь все подшипники. Четный, нечетный. Подшипник холостого хода тоже поменяли. Средний подшипник мы поставили оригинал.
верхний подшипник мы там, получается, муфту как бы сохранили, поставили сепаратор китайский и шарики поменяли, да, получается? Вот. Ну и холостой ход тоже китайский полностью поставили, потому что егошнему подшипнику кирдыку жестко зашумел. Поставили на коробку. Коробку поставили, то есть уже все хотели ставить, крутанули, он просто пошел шум, потому что у него там тоже оказалось, что сепаратор тоже треснутый. Вот. В общем, ставим все это дело. Запускать сейчас будем. А завтра мы ее перегоняем в другой бокс. Будем регулировать клапана. Поменяем тормозную жидкость в АБС. Если все хорошо, калибровки сейчас все пройдет. Вот как-то так вот обслужим автомобильчик. Ну, автомобиль у нас... Пробег сколько, братан, у него был? 180, да? Ладно, пробег еще попозже посмотрим. Ну, короче, машинка уставшая. Коробку здесь уже снимали до нас. Болтов не хватает. 3 болта на коробке не было. Также был сломанный болт на, короче, который крепит верхнюю планку этого сцепления, ну, пластиковую. Прям, короче, сломанный был болт. И он в колоколе прям там болтался. Короче, коробка им играла в пинбол, можно так сказать. Ну, как-то так. Машинку сделаем по-любому. Болты поставили. Сейчас будем заводиться. Вот проходим калибровки на шаттле. Пробег 128 345 километров. Подшипник был в таком печальном состоянии. Пришлось все поменять, все, что можно. Все подшипники попеременяли. Вот. Но слава богу, что у нас муфта родная сохранилась. Это самое главное. То есть она не успела перегреться. Все манжетки целые. Тефлон целый. Сейчас проходим калибровку. Ну и потом будем кататься немножко. Пройдем калибровку. Ну, как бы собрали хороший подшипник. Нормально, да. Хорошо работает она. В общем, вот так вот. Ставьте лайк, ребят. Подписывайтесь на канал. Короче, с шаттлом у нас накладочка вышла вот такая. В общем, откалибровал у нас 4 пункта. Нормально прошло. Усилие зажимного муфты тоже все хорошо прошло. Вот, подшипник у нас, еще раз говорю, на китайском холостом ходу. В общем, прикол такой, что почему-то она не калибруется у нас при рабочем двигателе. То есть последний пункт калибровки, когда он по передачам шагает, он у нас не хочет этот пункт проходить. Причем ведет себя как? Он начинает переключать на какую-то первую, вторую передачу. На второй он уже поднимает обороты. Я смотрю на спидометр. На спидометре у нас 10 километров в час, короче. Он поднимает обороты двигателя, потом резко опускает обороты двигателя. Стрелка падает на 0. Ну, я имею в виду этот спидометра. И сбой. Идет сбой. И все. И дальше она ничего не делает. Такое ощущение, что у него либо что-то с корзиной. А корзина, Макс говорил, там она практически тонкие диски совсем. Вот. Возможно, что он просто тупо не дожимает передачи. Не может сделать выжим, короче. Именно на ходу. Либо второй вариант. Все-таки этот холостой ход, который мы поставили, китайский ход ОБД, не заработал нормально. То есть что-то с ним произошло там. Завтра мы будем снимать второй раз коробку. И рискнем поставить вот этот подшипник. У меня вот есть, лежит подшипник, он тоже на оригинальной основе. У него здесь
Вот этот подшипник оригинал стоит. Второй подшипник тоже оригинал стоит, а холостой ход у него тайский. Вот. Он у нас проверенный. Он у нас будет работать. По идее, подшипник вообще 100% рабочий. Он должен пройти все калибровки. Вот. Но если у нас проблема будет с корзиной, то эту калибровку он у нас все равно не пройдет. И тогда мы будем приговаривать уже корзины. Вот такие вот дела. Вот как-то так. Хреново, конечно. Никто такой исход не думал. Но он есть. Будем что-то с этим решать. Короче, достали подшипник. С подшипником все в порядке. Ну, есть люфт какой-то. Короче, мы все равно будем подшипник вот этот ставить. Поставим этот подшипник. И Макс говорит, скорее всего, дело в цеплении в корзине. Короче, вот корзинка родная, ТОшняя. И дисков тут, подушек нету вообще практически. Короче, корзину будем менять по ходу. Ну что, машину мы сделали. Короче, с Максом. Сейчас стоит она у нас на обучении дроссельной заслоночки. Как-то так. Ну, в общем, проблема у нас была с шаттлом. То, что пришлось поменять корзину. Все-таки. Где у нас та корзина? А, вот она. Старая корзина. Вот она. Мы поставили свою корзину. То ли здесь диски тонкие, то ли что. Ну, скорее всего, диски тонкие, да. Потому что диски, у них даже нету пятаков. Ну, там такие насечки должны быть, а их нету. Вот тот диск совсем тоненький. Он тот, который там. Его видно прям. Он вообще. Ну и, короче, у нас все хорошо прошло. Просто заменили корзину и все нормально заработало. А что, поехали делать калибровочку. На, Макс, подержи. Как она поедет, вообще посмотрим, да, чтоб не вперед, но нормально поехала. Так, нормально, так. На улице вообще вьюга, пурга, пурговая вьюга. На вторую переключился. Хорошо, прошел. Хорошо. Вылетаем. Переключаемся на третью. Так, пока на третью. Вот, переключился. Четвертая. Быстро перешел на четвертую. Ага. Так-то плавно переключается, в принципе. Четвертая. Пятая. Стал, что ли, на место, получается? Так ты испарился? Да, испарился. Нету этого. Сейчас мы его обучим ротор. Ну, ротор надо. Ну, и все, и будем посмотреть, что будет у нас, как она поедет у нас. Что-то какой-то тяжелый, да, шаттл? Жестко тяжелый. У нас такого не было еще, да? Ну, Мы были, по-моему, еще похуже было. Похуже было, да? Ну,
Просто это уже не запоминаем. Ну да, тяжеловато он нам дается. Очень тяжело. Вот именно шаттл, ага, дают. Да, свой. шаттлы почему-то нам голову постоянно парят. Ага, полную. Так-то все. Сухо. Болты все прикручены, нахуй, как положено, блядь. Не то, что раньше было, да? Нахуй, ну, блядь. Вот уже жидкость машина поменяли, тормозную. На двух подшипниках, на двух Ну. болтах, блядь. Ну да. Ни подушка не держит, ничего не держит, нахуй. Как можно вообще ездить? Коробка на 2 болтах была вообще. Вообще. Так дело в том, что их не было, остальных там. Ну да. 2 было, ладно. И один вообще открученный, нахуй. Машина на одном, что ли, ездила. Сейчас болты, ёпти. Вон, даже и отсюда вот можно даже посмотреть. Вон болт, видишь? На. Вон он болт. На. Болт. Здесь болт. Все закручено. Снизу болт. Тут болт. Там болт. Ёпти. Раз, два, 6 болтов. Ну, а он Вот был два. на 2 всего, да. Это считай 6 болтов. Это чисто коробку держит. И еще 3 болта. Это получается 6, 7, 8, 9 болтов идет. Угу. На подушке стоял 1 болт. Ёбаный в рот. А должно На было. подушке 3. 3 должно быть. Да, да. Ну, короче, вообще, походу, они не закрутили ни хрена. Дело в том, что потеряли- не закрутили, потеряли просто их болты. не было, они их потеряли. Они их потеряли, что ли. болты, получается, да. Ну, короче, делали этот автомобиль до нас еще. Видать, тут уже была контрактная сцепа. Корзина была перегретая, вот эта, которая егошняя. Вот она у нас лежит. Она синего цвета. Она ловила жесткий перегрев. Вот. По ней видно прям. Ну, диски так себе. Короче, она у нас калиброваться не хотела. Не проходила калибровку. Последний пункт. Машина ехать никуда не хотела, буксовала. Да вообще не ехала никуда. Ни вперед, ни назад. А сейчас нормально она едет. Хорошо топает. Идёт вообще. Да. Не, а? Ну, Бля, вот плавненько стала переключаться. 8 не залазит. 9 больших. Хозяин приехал у нас забирать шатлика. Сейчас проверим, испытаем, прокатится, скажет свои впечатления. Прокатимся. На ручнике, на ручнике сними. Я снял уже. Снял, да? Ага. Ага. Ты навсегда наручник приучился ставить? Ну, в последнее время. Всегда ставь наручник, ага. Вот уже переключил Да, на батарейку. переключился. Ага. И по ходовке у тебя, говорит Макс, сзади амортизаторы текут. Тебе ходовку надо подшаманить. Ну. Так по переду вроде ничего не сказал такого, нету там ничего. А вот сзади я тоже Ну, сильно теряется. Сейчас где просто. вон туда. Вот. Без пинка, видишь, она? Он где-то с 20 до 40, 60 переключается, потом вторая ступень её. Ну, самое главное, что муфта живая осталась. На эту муфту можно теперь подшипник ремонтировать всегда. Ну, скажем, у тебя с этим холостым ходом что-то случится, мы можем другой еще поставить. Так поставим. Главное, чтобы она не разгерметизировалась. Сцепление хорошее, сцепление надолго хватит вот этого диска. А твое мы попробуем потом отремонтировать. Диски купим, расклепаем, попробуем, посмотрим. Может пригодится. Ну, на запчасти пойдет по-любому.
Балансировку только надо как-то нам научиться делать эту. Да, Еще надо вот этот вот момент почитать. Может, какой-то станок надо будет делать. да. Заправка разделяемся. А дальше езжай, что прокатись еще. Там развернусь. Хуторок, магазин там есть как раз. Там развернешься. Ну идет как? Лучше, хуже? Есть ощущение? Лучше. Лучше, да? Приехал почти в последний раз, последний вагон, я говорю, вот буквально чуть-чуть бы вот здесь не проедет, чуть-чуть бы еще, и все, ему бы муфте бы хана было бы. Муфта самое сложное, что там тефлон не найдешь, он дефицитный, если он сплавится, это все. Обкатали машинку. Вот, ребята, сегодня на обслуживание на такой вот Honda Fit TB5, год 15, в красивом цвете. Такой автомобиль классный. Ну, комплектация средняя у него, но зато есть у него уже комбинированные сиденья, кожа с материалом, вот такая вот. Машинка хорошая очень. Ну как, без пробежкой покупали его в Японии. Это у нас получается пробег 89, да, по-моему? Ну, 80 копеек, короче. Нормальный пробег еще пока что бегает. Сейчас залил сюда все масла свежие. На Molegrin премиум. Двигатель будет теперь ездить. Масло ДВ1 заменили. В актуаторах жидкость поменяли. Сейчас пройдет все калибровки, будет кататься, радоваться. Так, вот ставьте лайк. В общем, откалибровал автомобильчик. Все хорошо. Все калибровки прошел. Сейчас хозяин сам скажет, как машина едет. Лучше нет. Какие будут у нас изменения по машине. С товара уже, да? Че как? Заебись стало, да? Четко, да? Сейчас должен переключиться уже. Видишь, как стрелка идет и идет. Вообще без фликов стало, да? Ну. Вот обрадуется. Моя мама моя. Да, жена лайк поставит. Вот здесь не проедете. Будет ездить, радоваться теперь довольная. Почувствовал, аж что-то не так едет, говорит. Ну и экономия будет по бензину чуть-чуть побольше сейчас. Дроссель был грязный все-таки. Сейчас деньги накуплю, свою пригоню. Давай, конечно. Прошивки тоже делайте. Делайте, делайте, надо это. Ух ты! На нем еще дрифтовать можно, да? На это можно. Машина жены, да? Ясно. На своей так не получится. Не вовремя нету. Ну ладно, катайтесь, не ломайтесь. Спасибо большое. Ну, все. Как бы. Батя, батя, как не кстати смотришь ты в мир иной. Присядем, братушки, возьмем в руки кружки, был бы отец живой.
прямой гудок. И снова номер 21242. А медсестра опять дождитесь до утра. Да я готов ждать до утра по круговой. Скажи мне только лишь 2 слова: он живой. Батя, батя, как не кстати смотришь ты в мир иной. Присядем, братушки, возьмем в руки кружки. Был бы отец